Ну, если я сделаю стартап, нахрена мне тогда на работу устраиваться? Блядь, ты его сначала попробуй монетизируй, чтобы он тебя кормил, а потом уже со мной об этом разговаривать. То есть почему-то, когда люди говорят, сделать стартап, у них в голове, что это я сделаю стартап, он станет успешным, будет приносить миллионы, зачем мне работа? Вообще не так это работает. Стартап это имеется в виду какой-то проект, который имеет какую-то бизнес-ценность. Для чего мы делаем именно, чтобы, ну, то есть смысл, чтобы в нем какой-то был. Да, туду-лист делать бессмысленно, ну, вообще никакой бизнес-value, никакой. Для людей никакого вообще толка от твоего туду-листа. Ну, очевидно, да? Наверное, очевидно всем, да? Потому что туду-листов уже миллион бесплатных и как бы, ну, нахрен надо. Профессиональных проектов и так далее. Ну, то есть сделай что-то, ну, хорошо, VPN тоже много, но, слушай, разработать VPN это крутая инженерная задача. Туду-лист делается, вон, Ишка загенерит тебе ее за 5 минут. Сделать VPN самому, это, ну, офигеть, ты опыта наберешься. То есть ты делаешь стартап, чтобы получить опыт, не чтобы сделать его коммерчески успешным. Базовая, минимальная какая-то там бизнес-идея нужна просто для того, чтобы он у тебя прошел валидацию на проверках твоего резюме. Все же просто. Ну, смотри, ты можешь сделать туду-лист, да, вот этот банальный туду-лист, приложить его к своему резюме и посмотришь, что будет с твоим резюме на собеседовании. Никто даже воспринимать это не будет всерьез, так скажем. А если ты сделаешь свой VPN, мы же сейчас смотрим, ребят, смотрите, не с точки зрения, еще раз, бизнес-успешности. Это банальная человеческая психология, восприятие информации определенное. Когда ты делаешь свой VPN-клиент, это уже не звучит, как будто бы ты сделал какую-то учебную чушь. Заметь, сделай другой проект. Главное, чтобы оно не звучало как учебная чушь. Вот в чем штука. Чем отличаются вот эти вот люди, которые проходят всякие инкубаторы и с однотипными резюме потом идут устраиваться на работу? У них у всех проект, он сквозит какой-то фальшью. Ну, то есть сразу понятно, что этот чувак просто на каких-то курсах научился. Твоя задача просто это скрыть. Сделать вид, что у тебя стартап. Заметь, бизнес-идея может быть безумная, дикая и так далее. Главное, какое ощущение он вызывает. Если он реально похож на стартап, даже пусть и глупый, замечательно. Но главное, чтобы он не был похож на учебный проект. Все, точка. Вот это основная идея. VPN офигенная идея. Если ты его сделаешь, круто. Я сделал свой VPN-клиент. Ну, сервис. Там, VPN-сервис у меня. Вот сервис, можно коннектиться, все. Написано на Go. Охренеть. Еще лендос за бабахой, и пусть они разбираются, ты один там, вас 10 или сколько вам там. И заметь, это не подделка. Это не то, что мы взяли где-то там наврали, ой, нехорошо. Нет. Ну, извините меня, ты свой стартап сделал. Чем ты хуже, чем любой другой стартап, который на рынке сейчас разработчиков ищет? Что? Типа, ты один, а их двое? Типа, в этом ваша разница? Ну, понимаешь, в чем штука? В чем твое отличие от другого любого стартапа? Ты один, там тоже чувак один был. Ну, сейчас у него деньги прилетели, он там еще кого-то ищет. Ты у него поработаешь, этот опыт считается, а когда ты на себя поработал, типа не считается. А разница в чем? Командная работа, охренеть, командная работа, вы там вдвоем гики там сидите, что-то ковыряете. Укомандились прямо. Ну, понимаешь, о чем я говорю? То есть это вопрос с восприятием того, что ты пишешь в резюмешке. И плюс, конечно же, набить тебе руку, чтобы ты, ну, пришел туда тоже не с пустыми руками. Тавтология, конечно, но по факту. Да пофиг на гранты, сделай просто свой стартап, не надо гранты ждать. И, кстати, гранты у нас дают, если что. Ну так-то. До 4 миллионов у нас фонд этот дает гранты на проект. Но там нужно документы нормально оформить. И чтобы у тебя идея более-менее не блевотная была. Вот и все. А гранты дают. Особенно если у тебя с яишкой связано, там отдельный пул по грантам на яишку. Поэтому гранты у нас дают, их получают. Просто главное, что у тебя проект... Вот тут уже бизнес-идея, она должна... Или там ниш... Как это? Не ОКР, это научно-исследовательская. Она должна быть неподдельной. То есть на собеседование ты идешь ровно точно так же. Считай, что ты пропихиваешь свой стартап на грант. Давай вот так, может так проще будет. Пропихнуть свой кошерный секьюрный VPN на грант – хорошая идея. Пропихнуть тудулист – говно идея, просто блевотина. Ну, согласись, да? Лендос ради лендоса такое себе. Если это у тебя лендос к твоему VPN, отлично, ты потому что продвигаешь бизнес-проект. Ну и дальше name it, типа база данных, не знаю, какой-то веб-сервис, который там делает какую-то бизнес-фичу, не знаю, там, он есть сервис, обработка документов. Чувак делает то, что там какие-то PDF-ки он генерирует. Вот, тоже нормально, это стартап приносит там миллионы в Америке чувакам денег. Ну, то есть, еще раз, но заметь, тебе не надо пытаться заработать деньги. Твоя идея просто должна быть более-менее сносная. Потому что это будет у тебя в резюме, это твой проект, на котором ты работал. А не над туду листом. Вот и все. И это тот самый ответ на вопрос, как выделиться джуну из общей массы на собесах.